Вы на канале Котяточка. Мы сегодня приехали. Куда? На озеро? На озеро приехали. Зачем? Ловить? Ловить Рыбку ловить. Нравится вам на природе? Да. Мне тоже, Катька, нравится. Мы приехали первый раз в этом году. Выбрались, да, на природу? Приехали мы за карпом. Вот там вот у нас стоят спиннинги на карпа. Ну, будем надеяться, что что-нибудь клюнет. Катюша, будем надеяться? Да. Я играю ложками. Ну-ка скажи мне, клюнет у нас карпик или нет? Ну, пока нет, не клюнет. Ну, а потом попозже клюнет обязательно? Да, обязательно клюнет. Будем надеяться. Что сейчас будем? Ужин готовить? Ой, да. Обед, вернее, да? Мы же еще не обедали сегодня. Мы же в дороге были. Вот уже вечер, да, Катюш? Мы на озере. Что сделали-то? Сварили что? Супик сварили? Пойдем, Катюша, покажем. Где мы, на чем супик сварили? Пойдем. Катя, аккуратно, ступеньки. Вот наша кухня. Где наша Катюшка? Главный герой. Ну-ка, смотри под ноги, Кать. Аккуратненько. По ступенькам. Давай, показывай нам супик. Вот С кем кашеварили? Вот. С мамой кашеварили? Да. Из чего супик-то у нас? Из мяска? Из песка. Из песка супик? Да. Ну, значит, у нас хороший будет супик. Так, рыбку мы все еще не поймали. Не клювает, да, Кать? Да. Не хочет клевать. А на озере классно. Погода хорошая, сегодня не жарко. Андрюха, ты что пыхтишь, как паровоз? Иди давай к Катюшке. Опа. Я люблю. Ну что, ночевать останемся, Кать? С ночевой будем? Завтра еще на лодке покатаемся, потом домой поедем? Да. Ну, пошлите, наверное, кушать? Ужинать пойдем? Пошлите ужинать скорее. Катя такая одна пошла, я пошла ужинать. Ну, пошлите ужинать. Пошли. Папа, мама. Идем, Кать. Куда ходили, Кать? Куда ходили-то? Гуляли? Ты что, цветов нарвала? Да. Покажи папе. Вкусненько пахнет. Ну, неси скорее. Неси бегом. Давай, бегом. Ну-ка дай. Дай мне букетик. А, вкуснятина какая. Гулять пойдете еще? Да. Бегите, гуляйте. Ну вот у нас и вечер пришел, да, Катюша? Да. Ну что, вкусненько? Булочки в сколько раз, Катя, вкуснее у костра? Много. В 100 раз вкуснее, да? Много. А ночевать, Катюша, где будем? В машинке или в палатке? Машинка. В машинке будем ночевать? А почему не в палатке? Папа. Почему? Папа. Тебе в брыньку уже надо скорее, да? Андрюшка уже пошел все ночевать. Вкусно. Здесь на природе. И булки очень вкусные на природе, да? Моя. Кто твоя? Булка твоя? Кушай давай, Андрюш. Андрюшка тоже у нас с булкой бегает. Смотри там, Катя. Видишь Катюшку? На экранчике. Катюша. И Андреяшка. Катя, прикольно. Как новогодняя елочка. Другого цвета. Во как. Красота. Я себе. Вот это катер. Вот это да. Какой-то праздничный. Вот наша рыбалка закончилась вот таким вот макаром. Ничего мы не поймали. Нам немножко не повезло. У нас пошел дождь ночью.
Мы просто-напросто быстро-быстро собрались и погнали домой. Катюшка вот у нас спит рядышком. Вот она у нас дрыхнет. Наша Катя. Так что вот. Чего не поймали, пришлось гнать домой. Вот мы просидели почти до 3 часов. Но мы уже где-то минут 30, наверное, в дороге, да, Оля? Да. Так что всем пока. Вместо Кати скажу, подписывайтесь на Катюшин канал. Не забывайте лайки ставить. Пока-пока.